Иногда готовишь, скажем так, тушеночку, там, картошечку, все остальное, и оставляешь бульончик на утро. А у тебя тут, ну, прям отражение. Я считаю, перфектуальная желешка. Ну и, в принципе, не портится, стоит целый день, и можно потом вечером ее навернуть. С утра была вообще как студень. Довольно прикольно. Будет у меня сегодня полдник, нет, даже предужинник.